20 years after perestroika, the Russians still have their muse, and St. Petersburg is still its glittering showcase. St. Petersburg is still a place to wonder at, the symbol of a living tradition. In a country where ballet is a national art, ballerinas enjoy great prestige. Stars command an audience by their name alone. The cult of the ballerina dates back to the Romantic period. Imported to Russia from France and Italy a century earlier, classical ballet brought female dancers to the fore and gave them a new status. In roles that were either supernatural or otherwise inaccessible, woman was no longer an object of desire, but ethereal. In the late 19th and early 20th centuries, the Russian ballet was the most creative in the world. Russian ballerinas excelled in one sublime work after another, including the most famous of them all, Swan Lake. During the Soviet period, ballet, hitherto a preserve of the upper classes, was enjoyed by the masses. The ballerina became the nation's muse. Это абсолютно привычная история для русской девочки. До определенного возраста каждая девочка мечтает стать балериной, носить пачку, ходить на пуантах, обязательно всех отдают в хореографические кружки. И это приятно, потому что это не проходит с годами. Я мечтала быть балериной. Я пыталась попасть в училище наше Санкт-Петербургское, которое находится на улице Зодчего Рося, но меня, к сожалению, туда не взяли. To become a ballerina requires 8 years study in a dance school. The Vaganova Academy is the most prestigious in Russia. In every corridor and classroom, girls of all ages are practicing, each of them already hoping to be noticed. Прием – это дело очень сложное, потому что мы принимаем детей в возрасте 10 лет, то есть они еще совсем маленькие. Есть определенный набор требований, то есть вот для балерины идеальная форма – это когда маленькая головка, длинная шейка, длинные ручки, длинные ножки, тоненькая фигурка стали женственная. Вот в 10-летнем ребенке очень трудно угадать, какая фигура будет в будущем. Hundreds of young girls apply to enter the school every year. Only about 30 are admitted, and of them, only half will graduate.
At first sight, the budding ballerinas seem identical. Close up, each has a distinct individuality. But before they can really make their mark, they must learn the canons of classical dance. У нас очень строгая дисциплина. Не потому, что мы такие злые, а потому, что артист балета, когда он уже выпускается, приходит в театр, очень многое зависит от него. То есть надо себя дисциплинировать, отвечать как-то за свои каждые выступления, быть очень ответственным. Это воспитывается именно здесь, в школе. Among the final year students, one in particular is attracting a lot of attention. 17-year-old Alina Somova is about to graduate. Ну, самый трудный, наверное, первый год, потому что только приходишь, маленькая еще, все надо выучить, и последний очень тяжело. Столько всего надо, все экзамены сдать. Государственно подготовиться, в театр попасть. Очень волнение большое. Трудно было. The ultimate test in the final year is the graduation performance. Alina is to dance the third act of the ballet Paquita. She has been rehearsing it for months. Весь год вы выстраиваете эту работу, которая должна закончиться выпускным спектаклем. Руководители театров смотрят выпускные экзамены здесь, в школе. Но это только урок, а потом они смотрят еще и сценическое исполнение. И в результате, так сказать, мнение после урока и после спектакля, они получают приглашение или нет. The Mariinsky Theatre, where every Russian ballerina dreams of working. Every year, it hosts the graduation performance. Tonight, Alina is dancing the lead. At stake is a place in the Mariinsky Ballet.
Потом мне еще коробку сделайте. For Alina, this was a watershed. She has passed her final test. It's farewell to most of her classmates. After the performance, Alina was recruited by the Mariinsky Company. Как поступила в училище, я хотела очень в Мариинский театр попасть и уже знала, что все-таки я должна там быть. Конечно, очень рада была, счастлива. Это большая радость. Along with the Bolshoi in Moscow, the Mariinsky is Russia's largest ballet theatre and the birthplace of many ballet masterpieces. Renamed the Kirov during the Soviet era, it has since reverted to its original name. A first visit to the Mariinsky reveals a maze of rooms, corridors, and wings, always in a state of flux. Although Alina has been here before, it is still almost a new world for her. Entering the company, she joins 120 female dancers and almost 100 males. Though a soloist in her graduation performance, she now finds herself at the bottom of the ladder. Я думаю, что, конечно, кардебалет классический, что, в общем-то, с моей точки зрения, правильно, потому что все-таки одно дело, когда ученицы танцуют, а другое дело, когда уже приходят на сцену. И здесь они целый день на занятиях, а там надо репетировать для того, чтобы каждый вечер или через день выходить на сцену. Это совсем другая жизнь. The role of the corps de ballet is to dance in groups. Although the work is intensive for everyone, it is most demanding for the female dancers. For Maha Vaziev, the company's director, ballet at the Mariinsky is above all a feminine art. Мне кажется, вообще, это сугубо мое личное мнение, балет – искусство, прежде всего, балерин. И если сегодня говорить о том, что является художественным репертуаром Мариинского театра, Мариинского балета, то ведь практически все шедевры классического балета созданы Петипа
Ивановым, Фокином. Как раз-то в этих всех спектаклях самую главную задачу решает балерин. Several of Alina's former classmates are also in the company. One is 19-year-old Yevgenia Obrazcova, who joined the previous year. Какая-то наивность, которая сначала во мне присутствовала, она может быть внешне еще заметна, но внутри я, в принципе, уже понимаю, что театр намного более сложная система, чем, например, училище или академия, да, где я училась. Здесь немного труднее, серьезнее взаимоотношения. Зачастую непонятно, что о тебе думают. Можно подумать, что все в порядке, а на самом деле где-то есть что-то нехорошее происходит. Но надо быть очень осторожным так. Choreographer Pierre Lacotte, who is staging Ondine, has worked with several generations of ballerinas. Lorsque vous rentrez dans cette profession, c'est comme si vous rentriez au couvent. Il faut vous priver de tellement de choses. Il y a une foi, il y a une espérance, et c'est d'autant plus difficile qu'une carrière de danseuse est très très courte et de danseur. Vous commencez à l'âge de 9 ans, c'est certain, mais il vous faut plus de 10 ans d'apprentissage. Et lorsque vous êtes arrivé, il faut savoir qu'à 40 ans, c'est fini. Donc c'est une carrière très brève, alors on va très vite. The career of a ballerina is like a ballet, dazzling but brief, confined to the theater, timetabled as precisely as the movements of the dance. В 10:40 урок классики до 12. Если идет загруженный какой-то график, например, готовится премьера, то сразу после урока репетиции по этому спектаклю. Потом, возможно, какой-то перерыв, и уже к 7 часам все собираются на спектакль. Наверное, заранее, к 6, чтобы сделать грим, разогреться. В зависимости от того, какой спектакль, чуть раньше или чуть позже, он заканчивается в 9 или в 11. Мы идем домой с утра, все то же самое. Yevgenia is emerging from the corps de ballet to dance more solos and pas de deux. Самое любимое — это, конечно, работать, потому что когда тебе дается срок приготовить спектакль, в твоей власти все, ты можешь сделать его самым лучшим. И тогда уже, когда ты приходишь на спектакль, ты переживаешь этот момент как самый счастливый, не боишься проиграть. Наверное, репетиция. Больше всего люблю. На руку, на вторую. Вот так. Вот сейчас хорошо. Раз, ручки. Раз, два. Так, сейчас хорошо. Два, и ям. Так, глиссад. Готова поза. Вниз, вниз. Раз, два. Спасибо. Угу. Женечка, вот когда ты третий раз делаешь перед ассамблеей, тут можно сделать очень пластичную восточную позу. Сейчас не выпрыгивай, сделай только эту позу. Раз, два, и я. Не-не-не, ты уже переходишь на эту ножку. Женя, это почти без прыжка. Делаешь раз, два, и вот такой поворот, и мягкий выпад. Тут не надо прыгать. И раз, точка, ям.
Женечка, немножко опаздываешь опять. Хотела, но устала, наверное, да? С утра просто тяжело проходить. Просто, понятно. К вечеру понятно. Бы я разошлась. Угу. Но я еще сделаю круг. Две ручки, Женя. Широкий ход. Охватывай весь зал охватывай. Раз. Срезаешь угол. Ям, та-та-ра-та-ра-рам. Вот сейчас лучше, Женя. И ям. И раз, гирей ручку. О, сейчас хорошо. Евгения lives very close to the theater and often goes home during the day. Очень отдохнувшие ноги. Все нормально. Единственное, что я, конечно, устала, и я уже не могу больше работать. Пора в отпуск. Ну, конечно, отпуск уже все нужен. Ехать отдыхать. Недели две-то нужно отдохнуть, наверное. Только я толстая. Евгения hurt her foot and had to stay away for a whole week. This is the company's day off, but she has come in to resume exercises on her own. A ballerina's training never ends. And muscular injuries often hinder a career. Evgenia's ultimate goal is to become a prima ballerina. Many aspire to the rank of prima ballerina. Of the 100 or so female dancers at the Mariinsky Theatre, only a few will achieve it. In Russia, prima ballerinas enjoy unrivaled prestige. The final decision rests with the theatre's general manager and artistic director, Valery Gergiev. Every 10 years, every generation was bringing three, four fundamentally interesting and largely gifted artists who would, in a way, write their own pages in the history of Mariinsky. The 20th century saw a number of such ballerinas. Anna Pavlova, Tamara Karsavina, Galina Ulanova, Natalia Makarova. But three other names were even more prominent. Vaclav Nijinsky, Rudolf Nureyev, Mikhail Baryshnikov. The three male dancers became modern legends. But in the 90s, ballerinas returned to the limelight. Мне кажется, что сейчас женская половина сильнее, чем мужская. Потому что, скажем, был период, когда начинали Нури, потом Барышников, Соловьев, до них еще, то это был очень такой интересный период мужского танца. А сейчас я думаю, что женская половина обскакала. Светлана Захарова has had a dazzling career. Born in Ukraine, she won second prize in the International Young Dancers Competition at the Vaganova Academy.
She was admitted straight into the Academy's graduation class and then recruited by the Mariinsky Ballet. Первый год я практически не танцевала в кардебалете. Я танцевала двойки, ну, разные корифейские партии и ведущие спектакли. На следующий сезон, когда мне исполнилось 18 лет, меня уже повысили, я имела статус солиста. У меня что-то внутри просто это не передать. Такое счастье было. В общем, официально мне никто ничего не говорил, что вот мы тебя переводим в статус солиста. Потому что, в принципе, я была с первого года уже как солистка в театре. By 24, Svetlana had mastered the theatre's entire repertoire, especially Odette and Odile in Swan Lake. Скромнее, наверное, чем на сцене. На сцене я намного открытий. На сцене я могу просто быть тем, кем я есть вообще в жизни, внутри. Потому что не то, что в жизни, а вот внутри себя все мои чувства на сцене я могу выразить. Потому что в жизни этого я не могу сделать. У нас очень много своих каких-то эмоций приходится прятать, скрывать, чтобы никто не знал какие-то свои переживания, радости или проблемы. А на сцене это все в своих персонажах, в своих героинях я могу это все передавать. Ну, это тоже интересно. Но надо темп, понимаешь, было непонятно. Темп тогда надо вдвойне. Мне казалось, что он просто вдвойне. Мне казалось, что он возьмет быстрее. Да. Он меня пощадил. Он тебя ждал. Ну, да. Я тебя только не учу. Не спалится. Что там? Что-то не открывается. Вон, смотри, мне. Покажи. Ты давай, Зоя. Да, Зоя сейчас все и сделает что-нибудь. Представляете, я держала эту, и у меня палец все отошел. Вот здесь отошел. Вот что-то схватило. А, что это такое? Давай я так немножко. Ты ударилась, может? Нет. Я не знаю, что. Не ноги, а руки ускали. И радость зрителей, иногда слезы зрителей. Это очень, очень сильное ощущение. Иногда я думаю, сколько я работаю, сколько сил уходит, и ради этих этого мгновения, которое проходит на сцене, я понимаю, что ради этого стоит работать, трудиться. There's another performance of Swan Lake in a few days. Svetlana has to rehearse all her movements once again. Thank you.
Получается, что Игорь меня вытаскивает. Не видно, что он вытаскивает. Ты левую руку не ставь, я за правую не видно, что я вытаскиваю. Тебе кажется, я не видно. Игорь, ну скажи, так лучше? Так намного лучше. Мы все так делали, я не нравится. У нас никто не делает. Я очень часто бываю неудовлетворена своим выступлением, своим, хотя, в принципе, на сцене этого не видно, в принципе, все нормально, но внутри я все время для себя, я знаю, что вот я хочу сделать это немножко по-другому, лучше или по-новому. For a prima ballerina, the aim is to surpass herself, always to try to excel further. Diana Vishnyova, Mariinsky's other great star, offers a less traditional image of the ballerina. But she is no less a perfectionist. Конечно, очень трудная профессия. То есть каждый день, что бы ни было, как бы ты себя ни чувствовал, ты должен вставать, идти на урок, ты должен репетировать. И огромный затрат сил физических, помимо еще эмоциональных. Конечно, это предполагает какой-то жертвы каждый день. Это должна быть очень сильная воля, характер. Мне кажется, это единицы все-таки те, которые действительно обладают такой силой характер, чтобы вот в балете каждый день нужно заставлять себя. Diana was recognized as a potential star from her earliest days at the Vaganova Academy. At 13, she received the highest mark ever achieved by a pupil of her age in the Academy's history. She was recruited by the Mariinsky even before graduating and became a prima ballerina within a year. Svetlana Zakharova, Diana Vishnyova, these were artists who caught immediate attention from many people around, and they were given best possible help. They were not just there, being totally ready. It was a great tradition of teaching in the Mariinsky Ballet, I believe, which helped them become who they are regarded today, interesting, important, brilliant dancers of our time. А только здесь колонны-то у тебя не нужны при первом выходе. Почему? А, вот это, да-да-да-да-да-да. Зайти за кулисы, что ли? Может быть, просто как-то закрыться, а потом... Да, знаешь, так закрыла, застеснялась, а потом... Что? Да. Два да. раза? Не, ну я буду делать то же самое. А ты не успеешь. А-а-а. Там уже все, окей, и пойдет движение. Угу. Ну и хорошо, сразу в зеркало увидела себя. А-а-а. Я буду стать спиной и увижу, да? Чуть-чуть до зеркала. Вот замечательно. Больше круазе. Ага, Наташенька, сейчас еще разок. Еще разок. Это возможно там вот так, да, с этого начинать? С зеркала начинать. Невозможно
закончить работу над этим балетом. То есть каждый раз ты танцуешь по-новому, каждый раз ты переосмысливаешь и образ, связанный со своим внутренним миром, со своей жизнью. И поэтому каждый раз, с каждым годом, ты совершенно раскрываешься иначе в этих балетах. Что в будущем единственная все-таки проблема огромная – это в хореографах, в новых постановках. То есть мы сохраняем классическую основу, мы переносим современные балеты, но у нас не ставится новых работ. Вот в этом, конечно, огромная проблема. И, конечно, счастье, когда на балерину ставится именно для нее новый балет. Вот, к сожалению, такого еще не было. Диана devotes her rare spare moments to her single passion – ballet. Давайте померимся. Не знаете, мне у меня вот коски немножко мне неудобно, моя коробочка. Пятерка. А может, вот у меня очень маленькая коробочка. А два креста. Два креста. И вот есть прошитые. А, значит, у меня майя. А другую можно вот какую-нибудь? Это школа 2007 еще есть моделька. Это что значит 2007? По ноге сидят, а вот когда встаешь... Ой, мама! Очень жесткие. Диана has had many invitations to dance abroad. Here she's in Paris for three performances at the Opéra Garnier. Я уже не первый раз танцую в труппе Парижской оперы. Это второй раз, но первый раз танцую в Гарнье. И для меня это очень важный, наверное, момент. И не только для меня, и для того, что я русская балерина из Мариинского театра. И первая, кто танцует в Гарнье. Менялось то, что есть возможность, что я сейчас приехала сюда. Раньше такого не было. Есть фестивали, есть обмен артистами, спектаклями. Наверное, вот это очень важный момент, то, что произошло в нашей стране, с переменами, связанными в нашей стране. Диана is to dance the role of the femme fatale Manon with Manuel Legris, a principal dancer at the Paris Opera. La première fois que j'ai vu Diana, c'était un gala, elle dansait à Paris, Carmen, de Roland Petit. Et j'avais été stupéfait par la façon dont elle abordait son personnage. C'est-à-dire que c'était pas du tout une danseuse comme j'avais l'habitude de voir, c'est-à-dire qu'il se préoccupait de sa technique. C'était un personnage. C'est-à-dire que j'arrivais même pas à mettre une image sur un corps, sur des lignes, parce qu'elle est très particulière, Diana. C'est pas forcément la danseuse idéale dans le sens des lignes, comme on rêve dans les livres, on dit, avec les gros coups de pied, etc. Mais elle a une telle intelligence et une telle façon de se présenter en scène qu'elle est tout de suite remarquable.
Je pense que les ballerines russes, on les remarque immédiatement. Dès qu'on voit arriver une ballerine russe, on sait exactement. C'est-à-dire qu'il y a... Il y a une aura, il y a quelque chose, il y a aussi le port de bras, c'est-à-dire toute la partie du buste, des bras, qui est absolument différente des danseuses européennes. Elles sont, c'est peut-être plus vibrant, il y a quelque chose de plus extrême. Когда человек приходит в театр, это естественная красота, и то, что кажется, все это так легко. Но за этим стоит совершенно все по-другому, совершенно другая сторона медали. Каждый раз я, когда мне так трудно, я говорю, нет, все, я больше не могу, нет, нет. Ну, потом выходишь на сцену, все, конечно, по-другому. Потом появляются какие-то новые роли, снова появляется желание, но все время появляется желание остановиться. Although Diana wonders about continuing to dance, fate has been kind to her. But Ulyana Lopatkina was forced to stop. She temporarily gave up dance because of an ankle injury. The prima ballerina at the Mariinsky, and a few years older than Diana and Svetlana, she is considered the greatest Russian dancer of her generation. Я думаю, что она на сегодняшний день одна из лучших балерин в мире. Она прекрасна. Она прекрасная балерина, прекрасная женщина. Она очень чуткий, интеллигентный человек. Последние два года я очень изменила свою жизнь. У меня болела нога, я должна была уйти на больничный. И одновременно в это время я принимала решение, самое серьезное в моей жизни, решение выйти замуж. Родилась дочка, и все это время я была без танца. After 2 years, Ульяна finally felt the urge to dance again. But that required her injury to be fixed for good. Давно уже болела нога. Она, по-моему, испробовала все возможные методы лечения. Но так как это не имело нужного эффекта, то есть это как-то облегчало ей боль на какой-то период короткий, потом она обратно возвращалась. Поэтому пришлось прибегнуть к хирургическому вмешательству. After ankle surgery in the United States, Ulyana planned her return to the stage. She had to exercise for months to regain her standards. Обычно после такого долгого пропуска у актера происходит перемена. То есть человек, который лишен в течение 2 лет сцены, конечно, это очень страшно заново выходить. Очень страшно. Начало будет очень постепенным. Я бы хотела начинать с небольших миниатюр, с небольших соло, но я должна распределять свои силы, потому что нужно быть очень осторожным с ногой. Поэтому точно не могу сказать, но я думаю, что это будут постепенные шаги. Thank you.
Я надеюсь, что после этого перерыва наступит, наверное, новый период в моей работе. Я надеюсь на новые роли, на новые спектакли, на новый опыт. The new experience came in 2005, when the Mariinsky Company toured the United States. The Russian dancers had a triumphant reception. But to them, always moving from one theater to another, it seemed hardly real, as if they were on one big stage set. For Alina Somova, who had only recently graduated, this was her first American tour. 4 months after joining the company, she was the only new member to take part. Diana Vishnyova was also on the tour, even though she had also signed contracts with the Berlin Ballet and the American Ballet Theatre. For Ulyana, this was the long-awaited moment, her return to the stage. The ballet was Scheherazade. Ulyana was to play the adulteress Zobeide from the Thousand and One Nights. Finally, after 8 months of preparation, Ulyana had returned to the stage, sweeping all before her. Je crois qu'elle est revenue avec quelque chose de supérieur. La danse lui a tellement manqué, c'est comme qu'on retrouve quelqu'un que l'on croyait perdu. Et elle a retrouvé son art, elle a retrouvé la danse, et je crois qu'elle arrive maintenant à danser encore mieux qu'avant. Замечательно, что Ульяна вернулась, потому что она еще молодая. Если говорить вот о возрасте, то у нее самый пик еще будет, как у артистки. То есть у нее должно быть еще все впереди. Thank you.
For the Mariinsky, Ульяна's return was a great day. In Russia, she is the role model for most young dancers. Алина seizes the opportunity to watch her whenever she can. It is 6 months since the tour. Алина is starting her second year with the company. For a ballerina, a year is a time of transformation. Нормально, конечно, тяжело. Всегда, когда, наверное, только приходишь в театр, потому что надо все выучить, весь репертуар освоить. Вот. Ну, ко мне нормально здесь относятся. Все и старшее поколение. У меня все. Во всех балетах занята, все танцую, все делаю. As soon as she joined the company, Алина caught the eye of its director, Махар Вазиев. Алина Сомова очень способная и очень интересная балерина. Но она только начинает свой творческий путь. Мне очень важно ее становление сегодня, бесспорно. И я очень слежу за ней. Конечно, я очень активно занимаюсь. Когда я вижу талантливых людей, я не хочу терять времени и упускать... Время я не хочу, потому что у нас не так много времени. Алина is about to dance the lead role in Swan Lake. At just 18, she is one of the youngest dancers in the history of the Мариинский to tackle this ballet. Сейчас лучше по месту сделал. Не затягивай руку назад тоже. Вот руки. Это как бы перед собой рука все равно. У нас нет положения совсем назад. Да. Я ее видела маленькие фрагменты, когда она танцевала на выпускных концертах. Она мне понравилась. И предложение нашего директора балета Вазиева Махара, как бы, чтобы работать с ней, я приняла с удовольствием. Мы думали о том, с чего начать, с какого спектакля. «Лебединое озеро». По пропорциям, по внешности. Эта девочка очень подходила к этому спектаклю. Тело. Не то, что их там удлинять надо, Алина. Но как бы ты идешь там, пам, пам, пам. А ты делаешь так, там, как сам находишь. Получим. Не, ну не вот это, вот это мне не надо. Хочу наоборот. Бам! Вскочил. Никто не понимает, что это такое. Ну, чуть мягче. Чуть-чуть мягче, Алина. Ну, только постой. Вот сразу уже как будто уже сходит. Вообще мне нравится больше вот это. Аттитюд. Ну-ка, аттитюд теперь сделай. Дезолянже. То, что ты не любишь. Пойдемте навстречу. Не Алянже, нормально. Просто две ручки одинаковые. Алина, секунду. Смотри, крутишься, крутишься. Потом у тебя нога идет. Вот так и стоит. Ну чуть-чуть выверни. Не нравится. Давай оставим эту позу. Ну, сейчас стоял. Je trouve que les danseurs du Kirov sont mûrs très vite, mais je pense qu'on leur donne les responsabilités très très vite. À l'opéra, on a tendance un peu à aider énormément les gens, ce qui est plutôt bien, mais on leur mâche un peu trop le travail. Et on sent qu'en Russie, c'est un peu la débrouille, quoi. Il faut y aller. Tout d'un coup, s'il faut danser le lac des cygnes dans une semaine, il faut y aller. Ici, si on dit ça, ça va être la panique, ça va être « je suis pas prêt »,« est-ce que je peux pas attendre »,« est-ce que ça peut pas être une autre fois ?»,« on va prendre quelqu'un d'autre ». Alors que en Russie, on n'a pas le choix. C'est comme ça, il faut y aller. Et tout d'un coup, on a l'impression du coup que les danseurs mûrissent plus vite. Je pense qu'ils ont ce choc avec la scène, avec les difficultés, très tôt. Donc, ils se sentent responsables plus vite. Вот сейчас правильно.
Пирам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. Подтянись. Ты чуть-чуть локоть мешал. Там-два. Активнее. Никак, не просто встал. Ты открываешь, и аж вот здесь. А потом ты начинаешь. Я думаю, Женя вот так не должен стоять. Поздравляю. Смело. Завтра отдыхаешь, не приходишь. Огромные силы. Поэтому не надо. Забудь театр, отдыхай. Ладно? Нет, я дома не смотрю, пожалуйста. Гуляй. Ты придешь в театр, я дам указания, тебя не впустят. Нет. Я считаю, что это большая удача у нее, потому что 18 лет «Лебединое озеро» – это очень редкий случай. Она показала очень хорошую способность, необходима балерине. Удивительное самообладание, умение справиться со своим волнением при выходе на сцену, чтобы это волнение переходило, наоборот, в лучшую, в хорошую эмоцию, нужную для этого спектакля. И я считаю, что у этой девочки, не хочу делать больших прогнозов, но у нее должно быть хорошее будущее, как мне кажется. Сережа Alina will soon be dancing Swan Lake again. The date has already been set for the next performance. But she is not the only one who is getting her big chance. We have maybe five, maybe six ballerinas who have potential. I'm not saying they will come and become equally successful, equally brilliant, if you compare them to Lopatkin and Vishnyova. But honestly, I do not want anyone to come and repeat what Diana Vishnyova does. We should welcome someone who brings, in a way, very different appearance, in a way, very different expression. Было очень по-другому.
совсем не похоже, как было в первый год. Я уже корифей. Корифей — это уже выше, чем кардебалет. Я узнала об этом из буклета. Когда я открыла буклет, я нашла себя не в разделе кардебалета, а в разделе корифеев. Я надеюсь, что я на пути к тому, чтобы скоро, может быть, стать солистом. Я надеюсь. Another of Yevgenia's dreams did come true. She appeared in Russian Dolls, a French film directed by Cédric Clapiche. She was picked from all the dancers in the company to play a ballerina who experiences her first love. Мне хотелось, конечно, сниматься в кино очень давно. Я не думала, что это произойдет так скоро и что это будет именно так, как это было. Но мне понравилось. Вообще, в сценарии очень мало чего-либо, чтобы отличалось от того, что я на самом деле делаю. Мне 20 лет, я еще не солист. В принципе, это как про меня. It was very beautiful when you smiled before. It was very beautiful. It looked like a real wedding. Again, you're like, you know, an actress. Evgenia, quand je l'ai vue jouer, j'ai bien vu qu'elle avait un don pour le jeu, quoi. Très vite, elle a eu un naturel que peu d'acteurs ont. C'est une danseuse qui est expressive, qui n'est pas juste à exécuter des mouvements, mais elle exprime également des sentiments et des émotions sur scène. Yevgenia was an actress for the summer. As soon as filming was over, she returned at once to dance. With five roles already performed or in preparation, she decided to enter the Moscow International Dance Competition as a soloist. Золотая медаль и звание лауреата присуждается Образцовой Евгении, Россия. After three rounds of competition, Yevgenia was awarded first prize, an award that carries worldwide prestige. I think Obrazova is ready to work. She has a good, very good potential. And in Petersburg, we should create more opportunities for her. After the competition, Yevgenia was offered more roles as a soloist. But she had to wait 2 years to reprise her first leading role on the Mariinsky stage. «Ромео и Джульетта» был мой первый спектакль. Именно этот спектакль, он, наверное, самый любимый. Я не знаю, все равно нет другого спектакля, который бы я так любила. Я бы мечтала танцевать Джульетту, я мечтала бы играть ее в драматическом театре, сниматься в кино, но Джульетта — это все для меня. Thank you.
Yevgenia has female fans who attend all her performances. Tonight, they came to see her as Juliet for the first time. Сейчас придет ваша звезда. Звезда. Целуем звезду. Кричим ей бис, браво. Женя, ты еще можешь... Мы тебя все по очереди целуем. Ты еще можешь так идти? Да. После вот этих всех прыжков? Да. Я знала, что я так быстро не смогу одеться, поэтому я решила к вам. Собачка не сломалась? Нет. Вот. И вот великий Гэтсби. Что ты хотела? То, что я хотела. Да. На, пожалуйста. Спасибо. Я что тебе хочу сказать, что... Вот все, что я говорю, это правда. Это правда, это так и есть. Потому что я видела очень много жилет. И Петрову, и Уланову, ну и всех подряд, и даже Свету. Но ничего подобного я не видела. Да, конечно. Вот, давайте берите, берите автографы. Здесь кем? Снимайте. Ну, я тоже плачу. Хорошо, очень хорошо. Спасибо. Доставляешь нам удовольствие, что ты сейчас плачешь. Да не плачь. Что ты плачешь? Я уже сегодня плачу. Доставляешь, что ты для зрителя, что ты делаешь своим искусством. Не плачь, Марина. Да ну и лучше ее не плачь. Как бы я хотела заплакать на сцене. Да? А не получается или просто нет? Ой, иногда получается, но говорят, что это нехорошо. Нехорошо плакать. Лучше, да? Не плакать. Нет, ну не надо. Не надо. И так. Дайте, я вас хоть поцелую. Да, Женечка, милая, ну что ты? Когда до 18-го? До 18-го, а потом легенда в феврале. У себя? Угу. Господи. Да, Ширин. Как здорово. Естественно, да. Ой, как здорово. Я потом тебе там скажу одну вещь. Нет, ты стала немножко другой. Такой загадочный. Нет, ты стала чуть-чуть взрослее. Взрослее, да, правда? Да. Я когда я стала, не кстати, взрослой, но взрослее стала. Она стала балериной. Она была балериной, а сейчас уже вот путь к звездам. Вот такой. Честное слово, Жень, ты там все прощешь. Ну ладно, ну пока. Спасибо. Я хочу, чтобы ролей становилось больше, чтобы качество моей работы повышалось. Я хочу танцевать не только здесь, я хочу, чтобы меня видели в других странах тоже. И я хочу, чтобы это было достойно, чтобы это нравилось. Я преследую цель работать во многих труппах и осваивать другой репертуар тоже. Я думаю, что это интересно. Очень много целей впереди, еще очень много не сделано. Это здорово. From flowering to maturity, from maturity to fulfillment, the ballerina offers an image of constant metamorphosis. Alina, now a coryphée, is rehearsing new roles, but she must also develop those she already knows. Svetlana has decided on a change of environment. Originally, she left Kiev for St. Petersburg. Now, after 7 years with the Mariinsky, she decides to leave and join the Bolshoi in Moscow. Diana pursues an international career whilst still performing for the Mariinsky. For her, dance is a constant quest for perfection. Ulyana has to regain her entire repertoire to consolidate her return. But her heart is set on dancing works much closer to life.
c'est un bonheur de regarder toutes ces ballerines parce qu'elles ont toutes une personnalité incroyable et en plus elles sont très différentes. C'est ça qui est dans cet écrin qui est le Kirov. Tout d'un coup on pense qu'on va avoir des clones et ce ne sont absolument pas des clones, elles sont toutes personnelles, chacune avec une identité et une personnalité complètement bien définie et bien à elle. Donc vraiment c'est très impressionnant. They're not interesting because they know very much about the school and they're traditionally trained and they go and do whatever they were told to do. They are interesting because they bring their own tenderness, fire, depth, sensitivity, beauty,